Unihertz Titan Slim. Каждый обзорщик посчитал нужным пошутить про толщину устройства, поэтому я пропущу этот шаг. Это уже третий телефон в линейке Titan. Первый вышел в 2019 году и представлял собой монстра, который при активном использовании живет 2 дня от полного заряда, не боится воды и ударов. Потом вышла уменьшенная его версия с обновленным железом Titan Pocket. В 2022 году, когда BlackBerry сначала прекратили поддержку устройств на базе своей OS, а затем аннулировали лицензию компании Onward Mobility, что похоронило последние надежды фанатов бренда на новый смартфон, выходит третья версия Титана, более похожая на современный смартфон для обычного пользователя. Я пользуюсь этим смартфоном больше месяца после перехода с обычного Титана, и сейчас расскажу, что стало хуже, а что в новом телефоне стало лучше. Начну с того, что стало хуже. Пропал разъем для наушников. Это откровенно плохое решение. Переходник в комплекте плохого качества, поэтому рекомендую обзавестись переходником без ЦАПа. Я пользуюсь переходником от Nokia 9, который попадает в тон корпуса и работает хорошо. Переходник с ЦАПом работает, но звук очень тихий. Вместо металла, который ощущается дорого, пришел дешевый стеклообразный пластик. Пользоваться телефоном без чехла невозможно, на любой ровной поверхности телефон скользит как кусок мыла. Чехол решает проблему плохих тактильных ощущений, но добавляет толщины. Нет беспроводной зарядки, но это не проблема. В оригинальном Титане она была просто ужасна. Зарядка шла медленно, и телефон очень сильно грелся. Нет разъема для microSD, но память здесь аж 256 гигабайт. К слову, довольно медленная, что вы ощутите при загрузке больших файлов. Вибромотор стал еще хуже, он ужасен. Впрочем, если вы пользуетесь телефоном Samsung, разницы вы не ощутите. У устройства нет сертификации водозащиты. Слоты для симок не прорезинены. Стоит помнить, что и Titan Pocket не сертифицировался. Вероятно, брызги телефону не навредят, но плавать с ним точно не рекомендую. Что же стало лучше? Клавиатура. Она тактильно приятнее, расположение символов и цифр лучше. Раскладка для BlackBerry Passport осталась. Форма кнопок, к слову, гораздо ближе к клавиатуре паспорта. Это не попытка сделать свой Key 2. Это клавиатура с раскладкой формы клавиш BlackBerry Passport в размере клавиш 9900, измененная Unihertz для сходства с прежними устройствами линейки. Сенсор клавиатуры стал гораздо плавнее. Как я и сказал ранее, тут больше памяти. Смартфон из коробки идет на Android 11. Более привычное соотношение сторон, которое ближе к 16:9, позволяет пользоваться многими приложениями без мини-режима. Правильно отображаются истории и короткие видео. Экран немного лучше по качеству и цветопередаче, но именно что немного. Несмотря на маленькое разрешение 1028 на 768, экран смотрится хорошо, разве что некоторые приложения не любят такое разрешение и показывают все со странным масштабированием. Датчик приближения больше не утоплен в корпус и не покрывается пылью, поэтому эта проблема тоже решена. Камера стала лучше, однако, как и на Титане, стоит поставить Google Camera Go. Версию, которой я пользуюсь, вы видите на экране. Она помогает достать из камеры телефона максимум. Посмотрите примеры. Распознавание лиц работает достаточно быстро, как и сканер отпечатка пальцев. Здесь претензий нет. В плане клавиатуры и русской раскладки стоит поставить модифицированный Russian Keyboard, потому что клавиатурой Kika все еще невозможно пользоваться. Рекомендую переключить кнопку «Домой» на работу по двойному нажатию, потому что вы точно будете ее случайно задевать. Подсветка клавиатуры относительно первого Титана тоже стала лучше. Динамик, который теперь вы закрываете рукой с другой стороны, достаточно громкий и хорошо звучит. Программируемая кнопка теперь глянцевая и не шатается, так как это было на первом Титане. NFC работает прекрасно, телефон умеет эмулировать NFC-карты из коробки, для этого есть стоковое приложение. MirPay работает хорошо, если разрешить приложению работать в фоновом режиме. Да, блокировщик приложения от Unihertz все еще здесь. Не спорю, наверняка помогает экономить заряд. Но если его не настроить, можно не получать оповещения от многих приложений или отключиться от созвона в Zoom, который он очистит как фоновую задачу через несколько минут. Появился инфракрасный порт, но не сказать, что это полезная функция. Резюмируя. Телефон удобнее первого Титана. Он гораздо привычнее выглядит и ощущается. Его использование не доставляет так много дискомфорта благодаря прямоугольному, а не квадратному экрану. Но отсутствие разъема для наушников и беспроводной зарядки при такой толщине вызывает вопросы. А ради чего, собственно, телефон лишили таких важных для некоторых пользователей функций? Рекомендую этот телефон для пользователей, знакомых с QWERTY, и в особенности тем, кто думает перейти на него с первого Титана. Если же вы просто хотите попробовать QWERTY смартфон, подумайте лишний раз, надо ли оно вам. Обратный путь к сенсорной клавиатуре будет болезненным, а преимуществ физической клавиатуры не так много, как у большого широкоформатного экрана.
Задавайте вопросы в комментарии, я постараюсь ответить на каждый. Поставьте лайк этому обзору, но можете не подписываться. Скорее всего, больше обзоров я делать не буду.